термозащиту, собрать дымоход, собрать термокорпус над облицовкой, собрать, зашить дымоход в короб на втором этаже для того, чтобы там дети не касались его, игрушки пластиковые не оставляли его вблизи. У нас получилось по работе 59 500 рублей, материалы 230 тысяч рублей. Здесь есть покраска. Да, это та часть дымохода, которая будет выше кровли, для того, чтобы она не блестела, не выделялась, ее можно покрасить под цвет кровли. Это коричневый, зеленый цвет, черный, кому как удобнее. Собственно, и все. Общая стоимость камина под ключ получилась 294 385 рублей. Это не минимальная стоимость, соответственно, каменную топку, каменную облицовку можно заменить. В принципе, можно даже поставить дымоход другой марки стали. Его срок службы будет там не 25 лет, а 10 лет. Но если его правильно обслуживать и правильно пользоваться камином, в принципе, с ним ничего не произойдет. Да, 295 тысяч камин от и до. Спасибо. Видишь, Игорь, а ты насчитал мне больше за минимальный камин. Почему так? Друзья, я думаю, если у вас будут вопросы, вы можете и Игорю их задать, и Андрею прямо сейчас есть вопрос. Давайте, один вопросик, да. Короткий вопрос. Сравните, пожалуйста, каменную топку и готовую печь-камин по стоимости. Очень интересный, отличный вопрос. Спасибо вам за него. И довольно сложный. Кто готов ответить? Андрей. Печей, каминов, так же, как и каминов, огромное количество на российском рынке. Пример какой-нибудь печи дайте. Как? Контур – это шведский производитель. Печка будет стоить 250 тысяч рублей плюс-минус в зависимости от модели. По диаметру дымохода она будет сопоставима с дымоходом вот по данному камину. То есть тот же самый 150 диаметр дымохода. Здесь у нас не будет изоляционных материалов, меньше по работе. Если берем контуру, противопожарная стенка нам также нужна будет в любом случае, поэтому убираем каминную топку, каминную облицовку. Получается у нас не 100 тысяч, как было, а 250. Да, мы убираем там направляющие, гипсокартон, базальтовую вату, скотч. Убираем 30 тысяч рублей. По работе, да, будет дешевле. Сейчас скажу. Можно посчитать эту Игорь? Давайте дальше. Сейчас Андрей нам посчитает печку готовую, а я у Игоря спрошу, как ты считаешь стоимость камина и стоимость готовой каминной печи? Можно их, в принципе, сопоставить? Ну, опять же, для того, чтобы быть объективными, надо сравнивать, наверное, стоимость печи и каминной топки одного производителя. Как правило, готовая печь будет стоить дороже, но по нашему опыту все-таки на круг, конечно, изготовление камина с каминной топкой выйдет дороже, нежели просто готовая печь. Про контору ничего сказать не могу. Работаем, например, со Шпартером, с готовыми печами. Там, как правило, выходит окончательная цена раза в 2 дороже. То есть вот камин с каминной топкой получается в 2 раза дороже, чем поставить готовую печь, которую можно подключить к дымоходу. Но если, опять же, тут надо всегда брать в расчет либо брать, либо не брать дымоход. Потому что если мы говорим о том, что вы покупаете готовую печь, чем они вообще удобны? Тем, что вы берете печь, вам не нужно тратить ни время, ни сил, просто бригада приезжает и за один день вам подключает печь к дымоходу, вы ее вечером уже используете, она красиво смотрится. Камин это, конечно, всегда более серьезный выход. Так, Андрей, посчитаем, что у нас получилось. Я хочу от себя сказать, что действительно, если печь, то это, конечно, контура, потому что это стопроцентное качество, которое уже много лет на рынке. Это действительно очень надежные и качественные печи. Наш проект «Камин Обзор» их рекомендует. Печи контура, да, действительно очень качественные и очень красивые, как внешне, так и горят они очень здорово, но они не таких больших габаритов, в отличие от камина. И у нас российский потребитель все-таки заготавливает дрова 35, а зачастую и больше поленья. И в печь контуру они уже с трудом будут влазить, далеко не в каждую модель. Что касается стоимости, по проекту дома, контура будет стоить с дымоходом, с установкой порядка 350 тысяч рублей. Да, именно для этого проекта. Но в зависимости какая все-таки отделка будет у дома, под печь контуру просто термозащиту отштукатурить или поклеить плитку, это, я думаю, не самый лучший вариант будет. Туда надо
надо что-то более продумать, скажем так, дизайн. Да, хорошо, но еще один вопрос, только один. Интересно, вот печи устанавливают в бане, дом-баня, если, допустим, например, и как это будет дороже, так же, или, например, это первый вопрос. И краткий второй, по поводу дома, если, например, я с нуля его делаю и не рассчитал камин, я в процессе могу потом его, да, камин это доделать, или это можно сразу спроектировать как-то? Это, разумеется, нужно проектировать сразу, потому что вы сэкономите много денег, если вы сразу заложите камин. Вы можете, если у вас сейчас нет средств на камин, заложить его основу, продумать, где он будет и где будет проходить дымоход. Это сэкономит вам кучу времени и денег потом и нервов. Что касается бани, Андрей, вы поняли вопрос про баню? Здесь расчетов никаких нету, но по опыту скажу, что баня и печь... Нет, все пропилы выпиливаются по месту. Просто если вы это запланируете, это было бы более удачным решением. Бывает, получается так, что хотите печку поставить в одном месте, но есть препятствия. Допустим, если это жилой дом, то хотите поставить камин у одной стены, а у вас на втором этаже спальня. И дымоход проходит через центр комнаты. Чтобы этого не было, лучше планировать. Друзья, для тех, кто хочет задать вопросы Андрею, я могу сказать, что здесь Андрей представляет компанию «Ковчег», и здесь у компании «Ковчег» есть стенд. Вот буквально вот в той стороне, совсем близко от нашего конференц-зала. Вы сможете подойти к нему на стенд, и он сегодня до конца дня будет отвечать на ваши вопросы. А сейчас нам нужно потихоньку двигаться дальше, и я попрошу пересесть за ноутбук технического специалиста компании Gefest Group Сергея. Я очень рада, что Сергей согласился сегодня приехать специально для того, чтобы ответить на наши вопросы. Компания Gefest Group – это действительно компания топовая на рынке Петербурга, компания старейшая. Мы знакомы с этой компанией уже более 10 лет и тесно дружим. И, конечно, это те специалисты, которым мы доверяем в полной мере. И к Сергею, в отличие от Андрея, я прихожу уже не в роли обычного покупателя, а в роли человека, у которого нет ограничений по бюджету. И я хочу самый технически оснащенный, самый навороченный, самый качественный, вечный камин, который вообще никогда не прогорит, которым я буду отапливать весь дом, то есть чтобы это был просто BMW на рынке каминов. К сожалению, на самом деле, это только моя фантазия, но кто знает, может быть, кто знает, как сложится обстоятельства, может, когда-нибудь на самом деле я приду в компанию Gefest с таким запросом, а пока что я просто как журналист обращаюсь к Сергею. Сергей, здравствуйте. Я знаю, что ваша компания предлагает премиальную продукцию. Я знаю, что если вы ставите камин, то это камин навсегда. Это будет камин для моих внуков и правнуков, и праправнуков. И вот я вам прислала тот же самый проект, который я прислала Андрею. У Андрея у меня получилось за камин 295 тысяч, а теперь я хочу без ограничений самый крутой камин, какой можно сегодня вообще построить. Расскажите мне, каким он будет. Добрый день, я представляю компанию Gefest, компания эксклюзивный поставщик на рынок России таких моделей, как Остров-Лам, Австрия, Lotus, Дания и Лорфлам, Франция. Предлагаю сегодня рассмотреть нашу топовую продукцию. Это топки Остров-Лам. Довольно-таки широкий модельный ряд топок. Топки имеют различные размеры, от небольших вертикальных до довольно-таки больших горизонтальных топок, которые сейчас пользуются большим спросом. Топка изготовлена из стали, имеет чугунный дымосборник и футирована керамотом. Керамот – эксклюзивная разработка Остров-Лама. Это уникальный материал, который изменяет теплопроводность в зависимости от температуры топки. В начале растопки, когда необходимо быстро довести топку до рабочей температуры, керамот выступает в роли теплоизолятора. Далее, когда набирается в топке температура оптимальная, он активно проводит тепло на наружную стенку топки. Топки
Бывают топки-котлы, которые можно включать в систему отопления дома. Бывают топки с вертикальным подъемом дверцы наверх, достаточно удобно при эксплуатации камина. Все премиальные топки Аустрофлама имеют подовое горение. Подовое горение позволяет довольно-таки эффективно сжигать дрова и имеет низкий СО показатель на уходящих дымовых газов. У нас сейчас это не актуально, но тем не менее в Европе это сейчас очень сильно регламентировано. Я думаю, мы к этому со временем тоже придем. Диапазон цен довольно-таки широкий у топок Аустрофлам. Стоимость начинается от 150 тысяч рублей, ну и заканчивается порядка 500 тысяч рублей. Стоимость зависит, конечно же, от размера и от вида топки, какое у нее стекло, прямое, угловое, радиусное. Все это влияет на стоимость топки. Топка имеет патрубок забора воздуха. Снабжены топки им для того, чтобы забирать воздух на горение с улицы. Это довольно-таки распространенная сейчас модификация, так как плотность у наших современных домов довольно-таки высокая. Мы боролись со сквозняками и, по сути дела, их победили. Да? Плотные двери, плотные окна и работающий камин, даже с закрытым стеклом, потребляет порядка 45 кубов в час воздуха. И ему где-то нужно взять этот воздух. Как вариант, чтобы не забирать его из дома, можно подать непосредственно воздух на горение в саму топку. Топки Аустрофлам имеют в качестве опции систему накопления. Сейчас тенденции строительства сдвигаются именно к обогреву дома с помощью накопительных систем. Производителем успешно реализована система Гиппокауст. Данная система позволяет получать тепло от камина после прекращения сжигания дров в топке в течение 18-24 часов. Попробуй открыть. Я хочу напомнить, что сейчас Сергей нам рассказывает про передовые технологии на рынке каминов. То есть, как вы поняли, камин может быть простым и базовым, и хорошим, и добротным. Но также в нем могут использоваться всякие вот такие современные штуки, которых в более дешевых моделях нету. И наша задача это сейчас рассказать именно про такие вещи, как системы теплонакопления, которые позволяют реально отапливать одним камином весь дом при необходимости. Также это система Гиппокауст. Эта система пока еще редкая. Мало кто строит камины по этой системе, но они действительно позволяют полноценно отапливать пространство лучше, чем русская печка. Вот я вижу сейчас на картинке... что у нас на экране, Сергей? Это смета уже, да, для меня? Это как раз система теплонакопления, которая устанавливается на топку. Представлена система АМС. Это теплонакопительные кольца, которые устанавливаются непосредственно на кассету для забора тепла от уходящих газов. Могут кольца по массе достигать порядка 100 килограмм. Еще вариант – это установка теплонакопительных боксов. Система ХМС устанавливается на самые горячие места около топки. И в этих элементах как раз происходит накопление тепла. Используя эти элементы, можно отапливать дом традиционным способом конвекции, что Евгения как раз хотела осуществить. Используя эти элементы и конвекционный короб, воздух можно отправить
на второй этаж к решеткам конвекционным, которые имеют жалюзи, и без проблем обогревать комнаты второго этажа. Что касается стоимости камина, существенную составляющую в общей стоимости камина определяет, конечно же, топка. Если говорить о приемлемой по мощности и по размеру топки, то ее стоимость будет порядка 200-300 тысяч рублей. Тысяч рублей. По стоимости дымохода говорил передо мной Игорь. Вот. В принципе, он называл стоимость дымохода Шидель порядка 80 тысяч рублей. Это стоимость самого комплекта. Параллельно с стоимостью самого дымохода необходимо решить вопросы по его монтажу и оформлению на кровлю. Соответственно, это тоже добавляет к стоимости определенную сумму. В итоге дымоход может иметь стоимость порядка 150 тысяч рублей. Что касается облицовки камина, ну тут полет фантазии довольно-таки большой. Мы реализовывали проекты как в классическом варианте с камнем, реализовывали проекты в дереве каминов. Вот. На данный момент довольно-таки популярными являются камины в керамической плитке в системе теплонакопления. Само тело камина делается из лилотека. Это такой теплонакопительный материал, который заполняется специальными массами. А далее по лилотеку делается облицовка керамической плиткой. Стоимость комплекта теплонакопительных блоков и керамической плитки составляет порядка 300 тысяч рублей. Плитка высокого качества, она очень похожа на изразцы, очень похожа. Преимуществом ее является то, что она очень правильная в геометрии, облицовки выглядят очень красиво. И если говорить о таком теплонакопительном камине с топкой и с облицовкой, стоимость камина составляет где-то порядка 800-900 тысяч. Ну, это не так много. А монтаж? С монтажом? То есть самый крутой камин, который я только могу себе представить, будет стоить меньше миллиона? Конечно, нет. На самом деле полет фантазии по облицовке может быть довольно-таки большим. Вот, допустим, в частности, можно использовать мозаику из мрамора, из натурального камня. То есть здесь можно двигаться. Но получается, что дальше уже это зависит, стоимость можно увеличивать за счет стоимости облицовки. То есть можно какой-то мрамор, там, золотом можно покрыть, в конце концов, этот камин, тогда он будет стоить там 100 миллионов. Но в целом, если вы хотите идеальный, технически оснащенный камин, то вы можете получить абсолютно безупречный, самый лучший, самый качественный камин от австрийской компании. Не больше, чем за миллион. Вообще меня это удивило. То есть это хорошая информация, меня это радует. Может быть, когда-нибудь я куплю такой камин для своего дома. Ну что ж, друзья, если у вас нет вопросов, если есть, то поднимите руку. Тогда задавайте, буквально 3 минуточки у нас еще есть. Скажите, пожалуйста, в чем принципиальная разница? Я говорю о печь-камине. Печь-камин стальная, печь-камин чугунная, с футировкой и без футировки. Не могли бы в словах это все объяснить? Кто хочет ответить на эти вопросы? Игорь Петрушихин. Смотрите, вообще на самом деле это такой вопрос очень серьезный, и по поводу него очень много споров. Как мы по опыту нашему общению с производителями, вообще опыту работы на рынке, пришли к следующему, что на самом деле есть
есть разные, скажем так, поколения оборудования. И изначально каминные топки, например, чугунные те же самые, просто даже печи, назовем их так, да, чугунные, это вот, скажем так, самое первое поколение подобного оборудования. То есть были чугунолитейки, они были в Германии, в Норвегии, в Польше, в Чехии, на них лилось какое-то оборудование, вот получался корпус, в котором горит печь. Дальше технологии начали развиваться, и в итоге они пришли к современному оборудованию, которое заключается в том, что это стальной, либо чугунный, либо комбинированный каминный корпус, не каминный корпус, а корпус нашей печи. Внутренняя футировка выполнена там из шамота, из керамота, кто-то называет это бетоном огнеупорным и так далее. Сделаны различные дополнительные системы подачи воздуха на горение, системы дымоотбоя в патрубках и так далее. И все это сделано для того, чтобы максимально продлить срок службы нашей топки металлической. То есть получается, что в современных конструкциях, например, таких как Астрофлам, нет металлических частей, именно конструктивных частей корпуса, которые контактируют непосредственно с огнем. В чугунных же топках это просто, ну, вот некий ящик, как, например, говмет, да, но это просто, скажем так, поколение предыдущее. С точки зрения эксплуатационных возможностей, на самом деле, по нашему опыту, вот я 10 лет работаю, ни вот нормальные чугунные топки, ни, разумеется, современные топки из строя пока не вышли, да, хотя мы сделали там больше 500 каминов уже на сегодняшний день. С точки зрения вот так вот чистой логики, то, как я рассуждаю для себя, я бы, конечно, брал современную топку, в которой есть внутренняя футировка, просто за счет того, что если что-то со временем случится с этой футировкой, она заменяема. А сам стальной корпус, очень многих смущает, что это корпус из стали, он не имеет прямого контакта с огнем, соответственно, с ним, если все правильно смонтировано, ничего не происходит. Смог ответить на вопрос? То есть, друзья, вы понимаете, что если вы хотите максимально технически оснащенный камин, вы можете обратиться к Сергею, взять его раздаточные материалы. Если вы уже потратили весь бюджет на дом, у вас нет лишних денег, но вы хотите добротный, качественный, классный камин, обращайтесь к Андрею. А если вы хотите бесплатную консультацию, обращайтесь к Игорю, пока он здесь, возьмите у него визитку. И также те, кто опоздал, те, кто пропустил наш спич, вы можете зайти потом на сайт Камин-обзор, адрес сайта Камин-обзор.рф по-русски, и там мы выложим это видео, где вы сможете еще раз посмотреть, послушать и задать свои вопросы всем участникам. Возможно, есть еще какие-то вопросы? Вопросов нет, что ж, я благодарю вас, у нас время, я так понимаю, подходит к концу. Я думаю, что, возможно, после нас кто-то еще будет. Большое спасибо, что пробыли с нами этот час. Спасибо всем участникам. Если есть вопросы, подходите и задавайте их здесь, пока есть такая возможность.